Друзья, давайте перепалку не устраивать. На самом деле у нас не получится. Уважаемые депутаты оппозиционного блока и присутствующие. Я хочу обратиться ко всем абсолютно присутствующим здесь в зале и фракции громадская Сила И часть депутатов есть от Укропа. И хочу сказать, что сегодня на самом деле произошла очень важная сессия в городском совете. Нам хватит, хватит мы жили предыдущих два года. Пора начинать жить по закону и по регламенту. Если депутаты по закону имеют право 33 голосами внести свою кандидатуру, то это должно быть проголосовано. И нельзя поступать так, как происходит сейчас. Если мы не начнем жить в этой стране по закону, ребята, мы потеряем ее, вы понимаете это? Мы должны строить правовое государство, и мы на этом будем настаивать. Поэтому городской совет исключительно должен работать по своему регламенту и по закону о статусе депутатов и о законе о местном самоуправлении. Мы будем на этой позиции стоять. Я думаю, что на следующей сессии поданья у нас готова, и мы реализуем это право.